Весна дарит вдохновение многим нашим поэтам, писателям и исполнителям музыкальных композиций. И сейчас я хочу пригласить Елену Коваленко с ее стихотворением. Она поделится своим вдохновением с вами. Весна. Весна из отпуска к нам снова возвращается. И на глазах буквально все вокруг меняется. И солнце стало ярче, и небо стало еще выше. И звезды по ночам цепляются за крыши. Весна открывает нам тайны сердечные. Они как мир старые, незыблемые, вечные. И снова жизнь по-новому начнется, и будут нам цветы дарить тепло. Весна нам щедро расточает солнце, и на душе от этого светло. Весна такая вот волшебная пора, что просто вырастают крылья за спиною. Весна пришла, пришла она, ура! И сердце наполняется любовью.